Кола наша. Похуй. Давай. Родная. О, Швид. Аккумулятор Слышишь? там. Да. Аккумулятор сейчас взорвется, блин. Ты на нас. Фу, блядь, хуйня, тройни газы. Что ты делаешь? Что ты палкой размахиваешь? Пизда куртки. Я лох не заснял. Реально? Да, Реально? да. Да похуй. Это ж. Его ветер попробуй. Ой, Это баллончик. Нихуя. ебать. Бля, ля. Ебать, баллончик хуярит. Ебать, смотри, до сих пор горит. Ты же заснял тот момент, как он загорелся? Да. А давай еще заснимем момент, как что-то другое будет загораться. Я даже вижу, что. Нет, у нас перемирие. У нас Да? перемирие, да. Все можно исправить. Нет, не надо. Нет, Да. нет. Отойди, Да. пожалуйста, Нет. отойдите, пожалуйста, от меня. Мечтай. А давай ее в костер теперь. Нет. Нам кто-то чпокнуло. Ты очко хочешь. Сейчас я вдвоем чпокну. Ебать. Четыре баллончика горит. Да, 4 баллончика. И одна батарейка. Опа. Надеюсь, ебало не взорвется. Слышишь? Ух, ебать. Давай. Ух, ебать. И все? Ебать. Я в укрытии. Просто боюсь, что оно взорваться может. Что? А ну подойди, посмотри, как там. Подойди, посмотри, как там дела обстоят. Чё? Да блин, как раз. Как раз, может, добыла. Чё ты не хочешь? Прикинь, ты туда придешь, оно прям тебя въебало, блядь. Как дрестанет. Кто? Ты. Почему? Медведь демон. Да иди нахуй, я это Сами. сниму. А чё ты сзади меня стала? Что зайдешь? Да отойди просто. Не хотел. Иди вперед. Ты иди вперед. А чё ты отворачиваешься? Ты. Все, иди смотри. Все, иди и сама сотри. Нет, сам иди. Охуешь. Не хочешь здесь костер попрыгать? Нет, охуеть. Иди, иди. Смотри, как горит. Ой-ой-ой. Опять Ай-яй-яй. задание просто. Пидорас ебаный. Ну что, ребятки, я надеюсь, вам понравился данный видеоролик. Как вы видите, я вас не обманул, я выложил все-таки видео. Да, не прям такое сильно уж интересное, но все равно это лучше, чем ничего не выкладывать. Подпишитесь обязательно на мою ТГшку, все будет хорошо, и ждите следующих видеороликов. Все, давайте, всем удачи. И, конечно же, никогда ничего не поджигайте.